Никому не нужны идеальные лица. Никому не нужны идеальные люди. Тянет к тем, кто свободно летает, как птица, несмотря на печали и неравенство судеб. Тянет к тем, кто не видит в себе и не знает, и никак не кичится, конечно же, этим, как во мраке душа его ярко сияет. Тянет к искренним, милым, наивным, как дети. Никому не нужны идеальные люди. Это точно закон, постулат, аксиома. Любишь тех, кто за правду любую не судит, кто тебя защитит от грозы и от грома, с кем, свернувшись калачиком, будто котенок, будешь спать до утра, ни на миг не пугаясь, что тебя этот кто-то оставит в потемках, с кем целуешься в губы, едва просыпаясь. Никому не нужны идеальные лица. Любишь маленький шрамик на лбу от качели и любую упавшую с глаз.